Максим, ты куда собрался? А? Ты пылесос догоняешь? Давай, давай, быстрей. А ты не спишь. О-о, о-о, с дороги уходи. Догоняй. Давай, давай. Давай, давай. Поймал! Умничка! Ты поймал его? Браво! Супер-пупер! Молодец! Все, он опять убежал. Мы в догонялки играем с пылесосом. Очень хорошее занятие для малышей. Всем советую, у кого такой маленький пупсик. Купить пылесос робот. Опять поймал, да? Я опять его поймал? Так, осторожно, здесь угол. Зайка. Ты еще не встал? Ой-ой-ой. Это опять угол? Давай, в сторону. Мама поможет? Сильно быстро, да? Все, убежал? Пока мы углы обходили, он уже убежал.